По поводу применения эфирных масел от кашля в ингалятор. В ингалятор мы эфирные масла не используем. Это идет очень агрессивное такое применение эфирных масел. Этот метод неправильный. Для работы с кашлем мы используем масло чайного дерева, смесь Онгард, Майоран. Мы можем поставить его в диффузор или накапать в чашку с теплой водой и вот поддышать вот так вот над теплой чашкой, прикрывая глаза, да, чтобы пары